Голосую с 18 лет. За кого голосовали? Сегодня голосовал за Путина Владимира Владимировича. Вы довольны своей жизнью? Доволен. Вы говорите, у вас большая пенсия? Нет, она небольшая. По нашим кавказским меркам 10 тысяч – это небольшая по сравнению с московскими пенсиями. Но мне лично хватает. Семьи у меня нет, я один. Сестра за мной ухаживает и прочее, поэтому мы жизнью довольны. Я заметил, вы после голосования стали смотреть биографии кандидата. Да, я посмотрел. Просто интересно, вот на Прохорова я посмотрел просто, как он достиг, так сказать, своих миллиардных высот. Но вы после того, как проголосовали? После, как уже проголосовал, просто ради интереса. Вас не переубедила его биография? Нет, не переубедила. Нет, но с другой стороны, молодец. Я вот всегда, когда прохожу и вижу эти трехэтажные особняки, облицованные итальянским кирпичом, я не завидую, а я наоборот скорее восхищаюсь, что это люди, они же сами, все, может быть, не сами, где-то им наворовали. Все равно, это ж труд, это ж надо все это создать. Поэтому я их не осуждаю и не завидую, как и Прохоров. Но голосовать за них не хотите? Голосовать я голосовал за Путина. За кого вы отдали свой голос? Прохорова. Почему? Нужен нормальный президент в нашей стране. Устал народ уже от такого беззакония, коррупции, всего, что происходит у нас в регионе, конкретно нашем. Вот. Нужно политический режим менять. Вы считаете, он сможет это изменить? Да, он сможет. А что конкретно нужно в Кабарде-на-Балкарии сделать? Во-первых, создать рабочих мест по воле, избавиться от всех радикальных группировок, поднять уровень жизни населения во всех этих параметрах, как и пенсионеров, так и всех людей, чтобы все было нормально и жилось хорошо.